Не-не-не, я поменял шланги все, блядь, вот эти гидроусилители всякие там и прочие эти все вещи, нахуй. И все потрескалось, верхняя клетка. А вы куда путь-то держите? На пасеку. Там сейчас налево. За перевал, да? Да, за перевал. Куда-то где-то там. Безбашенный Honda. А теперь вторая. Пошли снимать. Он поехал. Один сел, один нет. Она просто пушистая идет. Летит. Неплохо у тебя тут получилось. А? Неплохо у тебя тут получилось. Пока не перегрелось. Ага. Сейчас только передумал. Надо сейчас тоже там пробиваться. Нет. Тебе надо Нет, тут... это самое, с правой стороны, с левой стороны сейчас иди. Нормально будет. А туда, вон сюда давай. Там можно по пробке с одной стороны.
сторонку, Лёх. Там тоже с разгона надо. Ну сейчас разгону весь. Серега, не уезжай, я сапоги заберу. Камеру возьми. Мне надо было взять свою машину. Тоже ехать спокойно. А ты дальше, да, проезжал? Туда поехал. Я проехал, но обратно сюда мне надо разгон взять. Ага. Тут пробиться, там так не проехать на тяг. Вверх, колено, руки. Да. Слушай, не так уж и глубоко, как казалось, я на машине был. Мы тут 2 недели назад поехали. Снег в карман нападал. Так вот. Вот это жизнь для тебя. Не смогли проехать. Ну что, надо разгон, да, и дальше. О. Че, может, толкнем? Доставай решетку вон. Попробуй сам накатать. Леха, я накатать попробую. Где надо? Она вот именно упирается в это. На. Видишь, она сразу раз на него. Ты сразу сюда уходи. Вот, бля.
Да, если лопатки есть. Убирайте из-под днища. Нивы не пройдут. Скорость выше надо было. Я уперся. Он даже почувствовал. Кем-то. Красавчик! У него Honda или это автомобиль, или у снегоход? По-моему, снегоход он купил. Легонько хорошо идет, да. Следующий. Следующий. Вот по такой же схеме надо. Да. Ну после Honda CR-V тут походу дело все пройдет. Он опять бежит. Ты нас всех снегом забрызгал. Отличный. Она у меня с фейерверками. Мы думаем, то ли у тебя Honda, то ли у тебя снегоход. Сейчас этот проедет. Ты куда уехал так далеко, Серега? Молодец. А мы здесь хотели 2 недели назад ехать. Да нет. Бесполезно было. Мы за час 30 метров проехали. А? В поле. 30 метров за час проехали. Красавчик! Лихо! Так, лопаты. Лодыри! Леники! Опа. Що це таке?
Да, клиент попадает, блядь, Там дальше поле, да, уже? там, Да, там еще пролесок есть. Тут я уж не стал это, сюда рысачить, проскакивать. Да, честно. Думаю, это, там остановился, вас подождал. Я увидел, что Нет, да он, смотри, даже не этот, ну, у него производимых лучше, блокировочка там всякая фигня. У меня как-то она посквернее. Потому что я вам по этим смотрю, по видикам там, ну, в интернете, по ютубу, там они какие-то кнопки включают для клавиши, которые Наверное, он будет это выходит. Сейчас вот на 5-й пройдет. Ай, да, сам что снег, это феерическая машина у него. Веером. Ну, смотрите, спокойно ползет. Не, она у него не та. Ему надо сейчас взглянуть брать. Нет, она вижу, второй. Наблюдает, все, все. Все. Смотри. Все, Стой, стой. он сам выехал. Там еще впереди веселый. Ну что, давайте, пацаны. Давайте следующее. После сервиту, по-моему, уже это. Бровик Ну, пока идет. идет. А что так скромно? Бензин какой? Нормально. Даже не задеваю. Хода маленько это подровняла. Молодцы.
Вот так, да. Налево надо было, да? Ой, Ну, так нас там встречают уже. Да. Охрана. веточки. Опа. У меня хороший стабилизатор. Ну, у тебя понятно. Ай. Ой. Так можно было совсем доехать. Как можно было? Я не знаю. Нам что, долго развернуться сейчас? Тут у него еще есть дорога какая-то. Ваши и наши приедут. А что, сюда все станем, фоткаемся здесь тогда? Пошли тогда, зачем? Машина!